Всем привет, ребята! Вы на канале Фокси. Сегодня я вам расскажу про своих очень любимых домашних питомцев. Но перед этим, перед просмотром нашего ролика, поставьте лайк, подпишитесь на канал, нажмите на колокольчик и посоветуйте своим друзьям этот ролик. И еще, ребят, я хочу вам посоветовать очень крутой канал под названием Даня Обзоры. Тоже на него подписывайтесь и ставьте лайки. Приятного просмотра. Это Чапик. Эта собачка живет у моей бабушки Иры. Еще есть собачка Амур. Это большая собака. С Чапиком Амур раньше очень плохо относился. Чапик к Амуру, а Амур к Чапику. Но сейчас они очень сильно дружат. Но еще Чапик породы йоркширский терьер. И когда он меня видит, он начинает прыгать, бегать от радости. Я его очень люблю. Это самый главный член моей семьи. Кот Тима. Он и сейчас в моей семье, как и Чапик, и другие животные. Ну и вот. Тима — это очень храбрый кот, который всех любит. Конечно, он не очень любит, когда я ношу его на руках. Но еще быть кот породы шотландский веслоухий кот. Это моя черепашка Форест. Вот. И она очень уже большая. Она живет тоже у бабушки. Но из-за чего она живет у бабушки? Потому что в один день, когда мы приехали к бабушке с Форестом, она сказала: мне кажется, вашей черепашке Форесту будет лучше на природе. Поэтому оставьте у меня ее. Мы сегодня приняли решение его оставить. И вот там очень много времени. Еще у моей бабушки была корова Марта. Бабушка ее очень сильно любила. Но этой коровки сейчас уже нет. Она умерла. Но эта коровка была очень милой для бабушки. Ну и вот, ребята, наше видео подошло к концу. Поэтому ставьте свой царский лайк. Подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик и ждите следующего видео. Еще, ребят, я хочу вам посоветовать очень крутой канал под названием Даня Обзоры. Обязательно на него подписывайтесь, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик. Всем пока!